Крафтер Хай, Монстер Хай и Барби. Вперед! Тут есть Куклы Descendants, Джейн, Мел. Вот Мел я не могу вытащить, она как-то тут очень сильно застряла. Иви. И все. А еще вот еще есть Иви базовая. Она мне очень сильно нравится, но мы пришли в магазин не за этим. Мы пришли за какой куклой. Тут еще есть Ваня, Фара и Дарлинг базовые перевыпуски. Есть такие куколки есть. Также тут есть коллекция Блонди Локса, где она была, Игры Дракон, тут только есть Рейвен и Дарлинг, который у меня дома есть, дневничок. Также из Монстер Хай тут есть коллекция Грицкий Риф, это Торалай, Дракулаура, Клодин и Винни и Лагуна. Кстати, мы вам еще покажем, что с той стороны находится, там очень много кукол этих. Так вот, дальше тут есть Франкенштейн с таким набором. Набор для творчества, где вот, давай поставь, я его платье. Тут этот набор стоит 2900. Тут также есть виниловые фигурки Клео, Дракулаура, Торалай и Скелета. Фигурки по 1300 рублей. Кентавры тоже 1300 рублей. Ну, не очень большой ассортимент. Также тут есть Monster Exchange, две куколки. Мы переходим в новый... Вот коллекция фигдушик. Тут только расширить. И мы переходим в новую коллекцию. Первая куколка это из новой коллекции Джейн Буллитл. Также тут есть коллекция Welcome to Monster High. Тут Ария. Тут ее зовут Эри Хантингтон. Также тут есть Клодин и Дракулаура. И это вообще и это Лагуна. Хороший. Также тут есть Дракулаура, базовая перевыпуск. Тут еще есть упрощенная Дракулаура и Клео там сзади. Ну, Клео показать вот это. Также тут есть коллекция пиратов. Тут есть Рошель Бойл. Также тут есть, кстати, продолжение коллекции Грецкий Риф, Франкенштейн и такая это. И вот такие вот. И внизу тут еще. Да, тут еще есть Дракулаура. И Фрэнкис, это же самый сильный. Вот, смотри, Буйорк. Тут есть коллекция Буйорк, Эль-Иди, Малседес Кинг, моя любимица в этой серии. И все. И все. Ребята, я еще увидела любопытную вещь, тут есть Барби. Новая коллекция. Не, она просто...